помнишь, солдат? Много весен назад полыхало закатами небо. Ты шел через боль и твердил, как пароль, как священную клятву – победа. Ты помнишь, солдат, обгоревший рейхстаг, алый стяг, озаривший полнеба? Ты помнишь, друзей, к ним на несколько дней опоздала в Берлине победа? Мир помнит, солдат, много весен назад твое твердое слово – победа. Твое твердое слово – победа. Вернусь ли я? Не знаю. Вернусь. Встречу ли когда-нибудь тебя? Ухожу туда, где умирают молча. Ненавидя и любя. Ухожу. Утверди меня в тревоге. Чего же еще тебе скажу? Нелегки солдатские дороги. Вот и все равно. В битве за родную землю стояли все, кто мог держать оружие в руках. А фашисты свирепели. Среди сугробов и воронок, в селе разрушенном дотла стоит зажмурившись ребенок. Последний гражданин села, испуганный котенок белый, обломок печки и трубы. И это все, что уцелело от прежней жизни и избы. Стоит белоголовый Петя и плачет, как старик, без слез. 3 года прожил он на свете, а что узнал и перенес, при нем избу его спалили, гнали маму со двора. И в наспех вырытой могиле лежит убитая сестра. Не выпускай, боец, винтовки, пока не отомстишь врагу за кровь, пролитую в поповке, и за ребенка с него. На передовой от взрыва снарядов и бомб не осталось в целом ни единого клочка земли. Но вновь поднимались в атаку наши бойцы. Был трудный бой, все нынче как с просонку. И только не могу себе простить. Из 1000 лиц узнал бы я мальчонку, но как зовут, забыл его спросить. Лет 10-12, бедовый, из тех, что главарями у детей, из тех, что в городишках предфронтовых, встречает нас, как дорогих гостей. Машины обступают на стоянках, таскать им воду ведрами не труд. Выносят мыло с полотенцем к танку и сливы недозрелые суют. Шел бой за улицу, огонь врага был страшен. Мы прорывались к площади вперед, а он гвоздит не выглянуть из башен. И черт его поймет, откуда бьет. Тут угадай-ка, за каким домишком он примостился. Столько всяких дыр! И вдруг к машине подбежал парнишка. Товарищ командир, товарищ командир, я знаю, где их пушка, я разведал, я подползал, они вон там, в саду. Бегут тихие, теплые вечера, и покрыт тревожною сон тишиной. У вчерашних мальчиков гимнастерки новые, и письмо от мамы с тобой. Здесь горела звезда одинокая, и туман прозрачный лежит у реки. Здесь березы белые, травы высокие, враг не должен дальше пройти. Выжить в этой кровавой схватке. Письма. Они согревали душу солдата, вселяли надежду. Как их ждали эти маленькие солдатские треугольники. Жди меня, и я вернусь, только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда будут снега, жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыл вчера. Дима, моя радость. Твое последнее письмо облито горячей слезой. Верь, мой родной, моя любовь останется навсегда с тобой. Самое лучшее в моем чистом сердце будет храниться только для тебя, мой родной, мой любимый. Верь мне, всегда только твоя.
Привет, Спрот. Добрый день, мой милый друг Катюш. Эх, Катя, ты даже не знаешь, как читаются твои письма здесь. Ты пьет каждую букву. Пьет, как человек пьет, когда измучил его жажда. И как хорошо, когда источник свежий и чистый. Коли нагрето сердце, то и шинель, примерзшая к земле, кажется теплее. Женщины и война, дети и война. Что может быть более несовместимым и неправильным? Да, этого не должно быть, но так это было. Много нынче в памяти потух, а живет безделец, пустяк. Девочка, потерянная кукла, на железных скрещенных путях. На платформе пары провоз, несколько уровней уходя. Теплый дождь шуба со берез. Но никто не замечал дождя. Эшелоны шли тогда к востоку. Молча шли, без света и воды, полные внезапной и жестокой, горькой человеческой беды. Девочка кричала и просила, и рвалась из материнских рук. Показалась ей такой красивой, и желанной эта кукла вдруг. Как разглядеть за ними след нечеткий? Хочу приблизить к сердцу этот след. На батарее были сплошь девчонки, а старше была 18 лет. Лихая челка над прищуром хитрым. Бравурное презрение к войне. В то утро танки вышли прямо к Химкам. Те самые, с крестами на броне. И старшая, действительно старея, как от кошмара, заслоняясь рукой, скомандовал тонко. Батарея! Ой, мамочка, родная. Огонь и залп. И тут они заголосили. Девчоночки запричитали всласть. Как будто бы вся бабья боль России. Девчонка хотя трудно звалась. Более 20 миллионов людей погибло в той страшной войне. Светом любви нашей, скорби нашей, пусть озарятся на имена павших героев. Куда б ни шел, ни ехал ты, но здесь остановись. В могиле этой дорогой всем сердцем поклонись. Кто б не был ты, рыбак, шахтер, ученый, пастух, навек запомни, здесь лежит твой самый лучший друг. И для тебя, и для меня он сделал все, что мог. Себя в бою не пожалел и родину сберег. Минутой молчания почтим память погибших в великой отечественной войне. По всей нашей необъятной стране, в каждом городе или деревне высятся памятники с именами погибших героев. Которым люди возлагают цветы, отдавая тем самым дань памяти погибшим. Стою в самом центре, в парке. Не где-то там на окраине, не за тепловозным депо. Или, например, при въезде в город. А так повезло. Я местная достопримечательность. Люди прям так и говорят. Встречаемся, солдаты. Это значит возле меня. Все первые свидания в нашем городе происходят около моего постамента. В дни свадьбы все приезжают фотографироваться сюда. Солдату. Они не знают, как меня зовут. Да и не важно. Я все-таки неизвестный солдат. Это было в мае, на рассвете. Нас стало в стены Рейхстага бой. Девочку немецкую заметил наш солдат на пыльной мостовой. Столба. Дрожа она стояла, в голубых глазах застыл испуг. И куски свистящего металла смерти муки сеяли вокруг. Тут он вспомнил, как прощаясь летом он свою дочурку целовал. Может быть, отец девчонки этой, дочь его родную, расстрелял. Но тогда, в Берлине, под обстрелом, полз боец и телом заслоняя, девочку в коротком платье белом осторожно вынес из огня. И погладил ласковой ладонью,
Он ее на землю опустил. Говорят, что утром маршал Коми Сталин об этом доложил. Что дарит нам природа? Отстояли солдаты воды. Майский день 45-го года стал последней точкой в войне. За все, что и сейчас у нас. За каждый наш счастливый час. За то, что за то, что солнце светит нам. Спасибо доблестным солдатам, нашим дедам и отцам. Недаром сегодня салюты звучат в честь нашей отчизны, в честь наших солдат. Наш народ совершил подвиг, выстоял, как бы видел в этой жестокой, кровопролитной войне. 9 мая 1945 года закончилась Великая Отечественная война. Тогда мы отстояли свою землю, тогда перестала литься кровь ее защитников, и народ начал возвращаться к забытой и дорогой мирной жизни. Дочь обратилась однажды ко мне. Мама, скажи мне, кто был на войне? Дедушка Леня, военный пилот, в небе бодил боевой самолет. Дедушка Женя десантником был, но вспоминать о войне не любил. И отвечал на вопросы мои, очень тяжелые были бои. Бабушка Соня трудилась врачом, жизнь спасала бойцам под огнем. Братик Алеша холодной зимой, лесо с врагами под самой Москвой. Братик Аркадий, родители все послужили по мне. Много с войны вернулось людей, легче ответить, под небом войны. Позвал я внука со двора к открытому окну. Во что идет у вас игра? Подводную войну. Войну. К чему тебе война? Послушай, командир, война народам не нужна. Играйте лучше в мир. Ушел он, выслушав ответ. Потом пришел опять и тихо спрашивает. Дед, а как же в мир играть? Ловя известие, что с утра передавал эфир, я думал, перестать пора играть с войной, чтоб детвора играть учился. В мир! Как мало их осталось на земле. Не ходят ноги и тревожат раны. И ночью курят, чтобы слышно сне вновь не стреляли на пробой брани. Не хочется их каждого обнять, теплом дружину с ними поделиться. Была бы сила, чтобы верить вспять. Но я не бог. Война им снова снится. Пусть внукам не достанется война. И грязь его потомков не коснется. Пусть курит бы широкая старшина. И слышал, как внучок во сне смеется. День Победы — светлый праздник. Праздник боевой славы народа, героя, народа, победителя. Что такое День Победы? Это утренний парад. Едут танки и ракеты. Маршируют строй солдат. Что такое День Победы? Это праздничный салют. Фирме слетает в небо. Взлетаясь там и тут, что такое День Победы? Это песня за столом, это речи и беседы, это дедушки на альбом, это фрукты и конфеты, это запахи весны. Что такое День Победы? Это значит, нет войны.